Ну, что-то ворота вон у них открыты. Всем привет, ребят! Как вы поняли, мы уже на даче. С работы рванули на дачу. Иди, открывай ворота. Что там у нас? Что меня не фокусирует этот телефон. Ты закрой машину. Что тут у нас? Все нормально? Больше эти... Сейчас я поставлю эту тяжелую. Ой, Господи. Дикая уборка у них была. Угу. На выходных это приехали. Да. Тут вон весь хлам сюда стаскали. Вот знаешь, можно подумать, да, это все зависело от того, что живой был. Что попало. Ага, сразу уборку сделали. Человек умер, приехали уборку делать. Ерунда какая-то. Можно подумать, что он мешал. Все выкосили напрочь. Срок не растет еще? Не надо, чтобы он рос. Он не может начать. Ну, какие-то. Ну, они тут росли, но я их видела. Ну-ка, там что у меня? Да, дома видишь. Никто больше эти не копали. Вот это вот не копали опять они случайно. О, опять смотри. Видишь? Ну, Кроты эти. да. Угу. Сигурно. Сволочи. Ну, а так вроде пока ничего такого. Вроде все нормально остальное. Визуально так, да? Ладно. Пошли открывать хотенку свою. Сегодня купили, Маяк заезжали. Купили вот салат таежный. Там папоротник и морковка корейская. Ну, я так поняла. Ну, короче, я папоротник увидела и захотела. А Женя себе взял хе со свиными ушками. Там тоже морковка это и ушки. Короче, мы сегодня решили мясо не жарить. Вот взяли еще буженина запеченная. Так посмотрела на срез, вроде ничего. Сегодня не будем ничего жарить, потому что купили свинину. А она, видите, замороженная. Вот я ее положила, кусок. Ну, только завтра жарить. Сегодня заморожено, а больше у нас ничего нету. Евгений, поздоровайся. Здравствуйте. Там Короче, куда-то нажала, у меня все выключилось. ложку. Надо ложку. Очень плохо мешает. Почему у меня фокус? Что-то не фокусируется ничего. Что-то с телефоном. Не знаю. Вообще вот мутно так раз, потом раз вроде нормально сделать, потом раз опять мутно. Настройка, наверное.
Какая-то фигня. Так я ничего не лазила нигде. Ну, в общем, у нас сегодня вот такой ужин будет. И это. Ну, а завтра там маринад еще взяли. Завтра вот замаринуем мы вот это мясо. Окорок. Тоже в маяке взяли. Ну, кусок хороший. Так, посмотрели. Прям кусочек такой хороший. Так что... Ну, он весь прям лед галимый. Поэтому сегодня, когда мы его ждать будем? Там у нас это... У этого соседа, который умер-то, сын приехал. Убирается там. Он с этим приехал. С прицепом. И убирается, в общем, там. Убирается там. Все вывозит. Весь мусор. В общем, вот так. Так, ну что, ладно, там картошку Женя жарит. Я сейчас эту буженину пожарю. Ага, пожарю. Порежу. Ну все, и уже будем ужинать. Мы уже кушаем. В общем, что хочу сказать. Вот это вот, которая с папоротником с этим. Вообще салат никакой. Ни соленый, ни кислый, ни сладкий. Вообще никакой. Он безвкусный. Вот я его сверху посолила. Ничего вроде. Уксус еще добавить? Что добавить? Уксус. Нет, это ты вот везде бы тебе уксус добавлять. Вот этот хлеб нормально я попробовала чуть-чуть. Он и остренький, там и соленый. Нормально, вкусный. Вот эта буженина тоже мне понравилась, вкусная. Все. Короче, кроме вот этого салата. Ну и то, он нормальный. Если его посолить, там что-нибудь приправить чем-нибудь, приправами какими-нибудь, он будет нормально. Но все равно вот это вот твердоватое. Я вот по-корейски, помню, раньше брали, когда на развес. Ну, вкусная была, папоротник этот. Ну ладно, все. Ужинаем. Всем приятного аппетита, кто тоже ужинает. Доброе утро, ребят. Вот такое утро у нас сегодня. Во-первых, ветрища офигенный просто. И дождь. Вчера Женя смс-ка там пришла с МЧС. Ну, вот что штормовой ветер вот этот. Ливень там и снег, и все пообещали. Но хотя на улице тепло. Вот по градусам. И ветер не холодный. Но очень сильный. Я когда проснулась вообще. Сейчас время, не знаю сколько. Так, сейчас 9 час. Я встала где-то в 7, наверное. Ветер был сильный, но тепло. На улице тепло. А сейчас, видите, ливень прям. Ну, уже не ливень, уже все просто. Ливень такой резкий какой-то прошел. И все сейчас просто такой моросит. Вот так вот. Смотрите, как облака быстро. Быстро, да, бегут такие. Вот почему-то через камеру не так. А вот так смотрю, прям быстро-быстро они. А там вон месяц прям есть. Не знаю, увидите вы, нет. Вон он, видите? Месяц. Короче, дождик как резко начался, так резко и закончился. Ну, а ветер так все и есть. Вообще облака прям летят, можно сказать. Вот почему через камеру так не видно? А вот так я смотрю, прям летят как будто. Быстро-быстро. Видите, какое небо. Так светлее уже. А так наводишь камеру на небо. Прям кажется темень такая на улице, да?
А так раз светло. Ну, ветер такой порывистый прям. Ну, а так тепло. Ребят, привет, не виделись сегодня с вами. У нас погода-то налаживается. Солнышко выглядывает периодически, вообще так классно. Ну, хотя вот тучи такие, вот так они быстро и плывут. Тучи, облака и небо. Вот там вот вообще небо серое. А так солнышко проглядывает. Вон, видите? Не знаю, видно, нет. Ну, короче, проглядывает. Вот, блин, так не могу и неудобно мне смотреть вот в эту камеру. Хочется вот прямо на экран смотреть, а получается надо смотреть вот в эту точку. И мне кажется, что я как психбольная разговариваю с какой-то точкой. Понимаете? А так хочется вот прямо смотреть. Когда смотрю прямо, будет казаться, что я смотрю вообще куда-то, ну, разговариваю, короче, не с вами, а с кем-то там. Дождик заморосил, что ли. Вон, видите, какие облака. Там вон солнышко. Ну как облака, тучи. Они прям черные. И солнышко периодически проглядывает. А так вот как посветлее. А на тучи направляешь опять. Там, вон, видите, чуть-чуть просвет такой есть, небо. И все, а там вообще темень. И ветер так и остался. Ветрище. В общем, что? Господи. В общем, у нас сегодня планов таких, как таковых, нету. Нам надо резину поменять на машину. Зимнюю поставим. Потому что сейчас не знаю, когда мы приедем. Как бы в планах у нас приехать. Это получается еще через 10 дней. Да, дождик точно. Такой моросит какой-то маленький. Ветер вообще. Сейчас, наверное, не слышно будет, что я говорю. Смотрите, что, а? Вообще даже не могу челку заткнуть. В общем, через 10 дней где-то мы приедем. Ну, это мы, скорее всего, приедем, уже все закрывать будем. Это там что будет? Ну, уже начало ноября. Как встать-то, а? Не знаю. Так вот. Теперь солнце в глаза светит. Не знаешь, как встать. И, короче, приедем. Все, короче, сделаем. Дачный сезон закроем. Так что нифига там что-то где-то у кого-то что-то улетело. Как будто что-то железное, какой-то лист улетел. Может быть, даже что-то с крыши у кого-то сорвало. Так что, поэтому сейчас резину поменяем, потому что потом сюда поедем уже наверняка, ну, снег будет. Поэтому сегодня поменяем резину. Ну и все. Больше никаких планов нет. Вот резину поменять. Ну, как бы из-за этого мы и ехали. Ну, баню, наверное, истопим. Там у нас вода есть. На 2 раза, наверное, хватит. Сегодня и вот как раз в следующие выходные, когда поедем. Ну, не следующие выходные, через 10 дней. Надо нам ее уже всю использовать. Евгений. Ой, пошел. Поздоровайся. Здравствуйте. Здравствуйте. Тебя не видно было все равно. Чайник вскипел? Все, ладно.
чайник вскипел. Что-то у меня это подзамерзло. Ну, что-то с утра было тепло прям совсем. А сейчас не очень. Пойду кофе попью. Я заморожу до хрустящей ледяной кончики. Не выйдет. Снежную королеву смотрю. Не заморозила. Вторая часть, да? Третья еще. Еще сегодня будет? Да. Вот после этого? Да. Ёлки-палки. Ведь я это ты. Но ты всего лишь отражение. Евгений лежит так. Машет. Темень вообще на улице. Пасмурно. Опять дождь пошел. Вот я вам только показывала, что солнышко. Уже дождина опять пошел. Дома темень. Вообще, как резину менять? Дождик идет и все. Еще и фокуса у меня нету, как всегда. Я вон кофе еще пью. На второй этаж поднялась. Наверное, я шторы сниму эти. Вот тюль. Сниму соком шторы эти и все, заберу их уже домой. Постираю, чтобы весной чистые сюда повесить. Вот эту и эту. Наверное, эти сейчас надо ленты снять от мух. Все, вон, видите, в мухах. А, они прилипли. А у нас дурдом тут творится. Ветрище вообще офигенное. Женя прям уже говорит, то ли, говорит, пленку эту снять с теплицы. Вон, видите, что? А то, говорит, все пооторвет. Вот не знаю, снимать, не снимать. Ветер, конечно, офигенный. Все стучит, все бремчит. Я уже думаю, хоть бы провода нигде не оборвала. А то без света останемся. Там прям вообще. Видите, как деревья колышется. Это такое ветрище. Вот так вот. Интернета даже нет. Я вот залезла на второй этаж, думала, интернет поймаю здесь. Раньше же мы здесь ловили только. По комнате походишь, походишь и вроде поймаешь. А сейчас даже интернета нет. Вообще горит, только у меня экстренные вызовы. Ни связи, ничего нет. Но это вот, скорее всего, из-за этого ветра. Так что вот так. Хоть бы еще без света нам не остаться. Так, ну что, ладно, наверное, я сниму сейчас эти тюль. Оба. И все, и уже заберу их домой до весны. Ой, дубак какой на улице у нас стал. Женя собирается в вояж ехать. Да я говорю, что собираешься ехать в вояж. Пошла проводить его. Тут у нас ни хлеба, ни молока. Что-то вчера не купили. У нас прям так это ветер, вон все какой. Деревья качаются. Холодище. С утра ветер теплый был. А сейчас все, сейчас, наверное, прям похолодание будет. Потому что прям холодно. Вон, видите, этот сын-то соседей, который сын всю малину выкорчевал. Выкорчевал. Короче, он ее выкапывал лопатой и увозил на прицепе. Все чистенько, видите. Все убрал. Так что... Ой, холодно, зуб на зуб не попадает. Ладно, пошла я в дом. Ты все взял? Пакет взял?
Ну, прям что-то холодно. Вроде солнышко выглядывает периодически. Но ветер холодный. Я сейчас хочу кабачок. Кабачок замариновать. И в тандыре тоже пожарить. Мы тогда жарили, вкусный такой. Здесь вот я мясо порезала, но еще не мариновала. Вот этим маринадом будем. Короче, решили таким. Мы купили другой. Сейчас покажу в холодильнике. Короче, мы вот такой купили. В Маяке вчера. Маринад для шашлыка от Махеева. Ну, что-то это. А я нашла у себя вот этот. Здесь лежал у нас. Целый тоже. Но уже не почитал состав. Здесь как бы больше всяких приправ. Всяких вот этих травок, пряностей. И мы решили этим. Вон, видите, написано натуральный состав. Сюда, короче, надо добавлять масло растительного. Чуть-чуть масла написано. И маленько воды можно. Вон, видите? Так на мангале. И, в общем, мы решили этим сделать. Ну, вот потом замаринуем ближе к вечеру. Тут написано пару часов. Вот. А это я сделаю просто в майонезе. Там что-то у меня есть. Что-то тут у меня есть. Вон. Приправа для курицы. А это для мяса, да? Вторая. Господи. Да, это приправа для мяса. Ну вот какие-то это. Майонез добавлю. Тут есть у меня еще паприка копченая. Можно ее маленько. И в общем это. И вот сейчас я его почищу. Порежу и замариную. Пусть стоит. Вот так вот. И будет у нас жареха вкусная вечером. Женя еще сегодня баню натопит, сказал. Так что после бани мясо пожарим. Наша папа пришла, молочка принесла. С хлебом. Молочка с хлебом. Очень вкусно, куриный свиные. Свиньи уши, от курицы лапы. Да? Дай пока поглянуть. А, вон они купаты. Это мы на следующий раз взяли пожарить. Раз уж Женя поехал. 40 грамм, 8 штук. До кучи. Раз уж поехал, тогда куча и Мороженого купаты. даже сегодня не было. А я вон эти замариновала. Кабачок. Мы же еще кабачок будем жарить, ты помнишь? А? Ну. Это мне хлеб дико полезный, да? Живое зернышко. Живое зернышко. Вот он себе взял. Ой, блин, убить можно. Молочко. Это что, Мария Раум был. А это купаты. Это там вот мясной магазинчик такой. Мы как-то показывали, ездили, вояж. Купаты вкусные. Ну, это вот мы на следующий раз, чтобы нам ничего не искать, не ездить, что пожарить. Как вчера вот мы не знали, что пожарить, где что взять. Это вот мы взяли. На следующий раз пожарим, приедем. Это будем закрывать дачный сезон купатами. Ну все. Такие покупки у Евгения. Женя пошел тандыр разводить. Разжигать. А он печку уже... Ой, эту печку, говорю, баню затопил. У нас, видите, что снег пошел. Как обещали МЧС. Дождь с утра, ветер сильный. И теперь снег. Я из дома снимаю. Не хочу даже выходить. Видите, банька топится.
Тандырчик уже задымился. Вон огонек. Здесь вон, это я замариновала мясо. Здесь кабачки. Пожарим. Дома печку тоже Женя затопил. Тепло. Вон огонечек, да. немного. Вот как и вылечится. Пиво это хорошо. Смотрите, уже белым-бело все у нас. И на крышах он уже, и на земле. Снег все идет и идет и идет. Женя пошел еще подкидывать, наверное. А нет, он пошел крышкой закрыть тандыр. Машет, увидел. Сейчас, наверное, в баню еще что ли подкинет или что. Ну, прикиньте, прям идет снег. Сегодня не переобулся он. Ну, резину не переобул на машину. Завтра, наверное, будет. Потому что сегодня ветер был сильный, и дождь этот моросил. Он говорит, не хочу в слякоти в этой. Ну, а завтра уже в любую погоду надо будет переобуваться. Потому что ехать. Ну вот наш ужин. Вот теперь уже с мясом, видите, мяско пожаренное. Это кабачки. Ну, что-то бледноваты кабачки. Я бы чуть-чуть еще поджарила их. Ну, они тоненько, я их порезала, поэтому они прям тонюсенькие. Так что они бы, наверное, сгорели тогда. Ну, а это вот остатки салатов, то, что мы вчера кушали. Так что приятного всем аппетита. И нам приятного аппетита. Ой, аж слюни скопились. Голодные.